Что значит профессиональный спецназ для Национальной полиции Украины? Это значит, что мы всегда можем выполнять любые задачи, которые у нас есть. Это значит, что мы все, я как глава Национальной полиции, все наши командиры, они могут полагаться на вас. А самое главное, что наши граждане могут полагаться на вас. Я знаю, что вы прошли не очень э, легкий путь. Это было очень хорошее приключение. И я очень рада, что вот сегодня, правда, снег идет, погода не очень, но сегодня, что у нас наконец-то в городе Киеве есть профессиональный спецназ. Благодарю вас за то, что вы реально хотите защищать свою родину и страну. Еще хочу поблагодарить нашим американским партнерам которые вложили очень много, и Соединенные Штаты, э, наши стратегические партнер, наш стратегический партнер. Мы сделаем, с моей стороны, со стороны национальной полиции, сделаем все, чтобы для вас создать базу профессиональную, чтобы у вас было все, э, вся техническое оборудование, то, что вам надо. А вы, с вашей стороны должны реально стараться очень сильно, чтобы доказать, что вы самые лучшие, чтобы доказать, что у вас есть мотивация большая, и чтобы доказать, что больше профессионалов, чем вы, просто не существует. Спасибо и слава Украине! Для отримання свидетельства про підвищення квалификации выкликаются полицейские, которые успешно прошли курс навчання, прошли полиграфную проверку и сдали испыты. Поздравляю, народу. Поздравляю. Служу українському народу. Поздравляю. Дякую. Служу українському народу. Поздравляю. Україні. Пістолетом блок 17. Поздравляю. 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 Для Соединенных Штатов Америки это большая честь с вами работать. И а, все, что мы достигли уже, это только первый шаг. Много для нас впереди. Главное, что вы профессионалы. Главное, что вы служите украинский народ и мы с вами будем работать. Поздравляю вас! Я надеюсь для вас, для вас самого лучшего. Спасибо большое.

Сегодня прошел первый выпуск киевского спецподразделения «Аккорд». В основном люди сюда прошли уже с боевым опытом. Многие из них имели опыт работы в спецподразделениях до этого. То есть люди тут уже были очень хорошо натренированы и подготовлены. Мы их приводили к единой тактике. В общий уровень, конечно же, их поднялся. Но я, можно сказать, со спокойной душой говорю, что они выходят готовы к любым задачам. Они хорошо все новшества в юриспруденции прошли. Закон Украины про полицию, все сопутствующие моменты юридические. Усвоили. Дальше это огневая физподготовка, специальная тактика, тактика действий в экстремальных условиях по задержанию автомобиля, в помещениях, в лесной, в лесной местности, миновзрывное дело, на живой бой.